время, по которым видно, что предки были украинцы. Да, ты даже не знаешь ту историю, что да, столько земель украинских, которые были при Российской империи, ему все тогда говорили, что потом при коммунистах оторвано в Украине, а ей приписали Крым только из-за экономических соображений, а не только чтобы дарили. Там все было построено за счет, тем не менее, Украина Москва всегда только баррикадировала. Егоркина были вообще из княжеств, еще с первых княжеств Киевской Руси. Как костры. Как горят костры. Костры. Ушек сныри, как горят костры. Как горят костры. Ушек сныри. Как стоят шатры, бойко ярмарки, бойко ярмарки. А цыганская, чего не жаль, отдаю своим российским шарам. Оцени, дверной билет, жалко так, ну давай-ка так, пожалел так. Забирай за так, расписную шаль. Все как есть, все как есть. На ней планка вышита, планка вышита. Черный крестиком, как сидит Егор в светлом тереме, в светлом тереме за навесками. С яркой люстрою электрической на скамеечке шитой войлоком, крытой серебром, рядом с печкою белой каменной. Пашка жмурится, ловит шар рукой на печи его рвань. Фуфаечка приспособилась, да приладилась. Грань ушаночка, да пристроились. Вонь портяночки в светлом тереме. С яркой люстрою, да с достоинством ждет гостей. Ждет гостей Егор, а гостей к нему ровным счетом двор. Ровным счетом двор, да три улицы. С великим вас вашим праздничком. С великим вас вашим праздничком и желаем вам самочувствия, дорогой Егор Ермолаевич, гладко вышитый черным крестиком. Улыбается государственно, выпивает он да закусывает. А с одной руки ест соленый гриб, а с другой руки маринованный вишневый крем. Только слизывает, сажу горькую, сажу липкую, мажет калачи, биты кирпичи. Прозвенит стекло на сквозном ветру, да прокиснет звон вязкой копоти, да подернется молодым литком, проплывет луна в черном маслице, в зимних сумерках, в волчьих праздничках, темной гибелью скинет всякое тело Божие. Там, где без суда все наказаны, там, где все одним жиром мазаны, там, где все одним миром травлены,
это какой-то мир сплошь окраина, где густую грязь запасают прок, набиваю в рот, где дымится вязь беспокойных строк, как святой помет. Японский бог с нашей матерью повенчался, общей папертью, образа крутом перекрещены. Эх, Егорка, ты сын затрещенный. Эх, Вован, дитя подзатыльника, божий из-под ногтя, собутыльники, кройки кумача с паутиною. Догорай свеча, хвост пал с полтиною. Проколотится сыпь испарина, и опять Егор чистым барином на скамеечке, шитой серебром, с светлом тереме, все беседует с космонавтами, а целуется с Терешковой, с популярными актрисами. Все с амбарными злыми крысами. То не просто рвань, не фуфаечка, то душа моя несуразная, понапрасну вся прокопченная, нараспашку вся заключенная. То не просто дрань, не ушаночка, то судьба моя лопоухая, вон дырявая, больно трачена, к чужим горбам разботрачена. То не просто вонь кромешная. И мои драки, пьяночки, говорил Егор, брал портяночки. Тут и вышел хор, да с цыганочкой, знаменитый хор дома радио. Центрального телевидения под гуманным стал управлением. Вы сыграйте мне песню звонкую, разверните марш минометчиков, погадай ты мне, тварь певучая, очи черные, очи жгучие, погадай ты мне по пустой руке. По пустой руке, да по ссадинам, по мозолям, да по живым рубцам. Дорогой Егор Ермолаевич, Зимогор ты наш, Ахламонович, износил ты душу до полных дыр, так возьмешь за то, дорогой мундир, генеральский чин ватой стеганый, честной звездочкой, да с медалями, и задрал судьбу, сгрыз завязочки, так возьмешь за то, дорогой картуз, с черным козырем лакированным, смехом внутренним, да с кокардою. А за то, что грех стер портяночки, завернешь свои пятки босые в расписную шаль с моего плеча, всю расшитую черным крестиком. Поглядел Егор на свое рванье и надел обмундирование. Сали вдруг тени легкие, заскрипели вдруг петли ржавые, отворив замки громом посохом в белом саване снежно-бабушка. Ты, Егорушка, дурень ласковый, забери ты мне ледяным ковшом до сырой стены. До сырой спины капли звонкие, да холодные. Ты подуй, Егор, в печку темную. Пусть летит зола, пепел кружится в ледяном ковше, в сладкой лужице. Замешай живой рукой кашицу, накорми меня
нежную бабушку. Оборвал Егор каплю ягоду, оборвал Егор каплю ягоду. Через силу дул в печь угарную, дунул в первый раз и пропал мир. Генеральский чин ватой стеганый, и летит зола серой мошкою. Да на стол шатун, да на пол топтун, на горячий лоб, да на сосновый гроб. Дунул во второй и исчез картуз с модным козырем лакированный. Эх, Егор, невелик ты грош, не впервой ломать, в чем родила мать, в том и помирать. Дунул в третий раз, как умел, как мог, и воскрес. Один яркий уголек и прожег насквозь расписную шаль, всю расшитую мелким крестиком, и пропало все. Не горят костры, не стоят шатры, ушек сны реки нету, ярмарки. Только черный дым тянет ватою, только мы сидим виноватые. И Егорка здесь, он как раз в тот миг папиросочку я прикуривал, опалил всю кровь спичкой серной. Он собака пьет год без месяца, утром мается, к ночи бесится, а не впервой ему оклемается. Перебесится, перемается, перемается, перебесится, перевесится, перевесится. Распустила ночь черный волос. Голосит беда бабьим голосом, голосит беда бестолковая. В небесах звезда участковая. Я один не сплю, пью шампанское за любовь мою, за гражданскую.